Какие последствия незнания, непонимание изменения. То есть непонимание, неразумение, сила изменения. Что к чему она приводит? Отсутствие изменения, неразумение изменения, к чему она приводит? Первое. Человек начинает принимать неправильное решение, самое хуже. Принимает неправильное решение, причем и делает это неправильное время. Когда человек не знает устав и не знает время, он начинает делать неправильные вещи еще и в неправильное время. Вы знаете, как это называется? Катастрофа. Катастрофа. Вот почему написано, что великое зло ему от этого. Великое зло. Катастрофа, друзья. Я могу вам дать место Писания. Матфея 16, 21, 23. Сказали Иисусу, что это не твое время. Господь, Иисус говорит, что я пойду на Голгофу, меня распяну и так далее. Петр говорит, Господь, да, это не будет с тобой никогда в жизни. Не в то время, во-первых. Потому что сейчас, это время, это уже время, когда Иисус должен идти в Иерусалим. Он не в то время говорил, и причем он говорил не по уставу. Он не понял то, что вообще, времени человек не понял. Он думал, что все будет как все было всегда. Изменение, не готов к изменению. И катастрофа. Вы знаете, что какая катастрофа наступила ему? Что Иисус ему сказал? Прямо назвали его. Никого еще сатаной. Это трагедия хуже не найдешь. Представляешь, чтобы тебе прямо сам Бог назвал сатаной. Не то, что даже обзывали. Но сам Бог назвал, это беда. Не то, что изменником или что-то, отступником, ладно. Или не понял маловерие, ну ладно. Ну, сам сатана. Когда вы делаете неправильные вещи, и еще и в неправильное время, это называется как катастрофа. Это то, что приводит к катастрофе. Следовательно, катастрофа – это следствие незнания устава и времени. Всякая катастрофа. В одной республике Советского Союза был землетрясение. И 30 тысяч человек погибло. Вы знаете, такая же землетрясение было в Японии. Но они знали предупреждение через технологию. И вместо чтобы 30 тысяч погибло, там 7 человек только погибло. Знали время и пели убрать оттуда все жители. Кроме упрямых, которые говорят, что не, это мой дом. Которые все равно не хотели изменения. И они погибли. Всякий, кто противостоит изменению, ему грозит разрушение. Второе. Человек начинает принимать неправильное решение в нужное время. Допустим, он догадывается, что ну хорошо, сейчас надо что-то делать. Вы знаете, все иногда чувствуют это. Что надо что-то делать. Они чувствуют, что время надо что-то делать. Но потому что они не знают, что делать. Они догадали время. Даже некоторые люди знают, что сейчас это уже не время коммунизма. Это уже другое время, демократии. Надо что-то делать. И это масса людей, политики, экономики. Время какое-то пришло. Они знают, да? Но надо что-то делать. И из-за того, что мы всегда знаем устав, но мы знаем, что это время, что надо что-то делать, мы делаем, получается, правильное время, неправильные действия, ошибкам. Человек начинает ошибаться. Что такое ошибка? Ошибка тогда, следовательно, обозначает, что человек делает что-то в правильное время, но неправильные шаги, неправильные решения, неправильные действия. Неправильные действия, правильное время, мы еще можем простить его чуть-чуть. Мы говорим, он ошибся. Он понял, что надо что-то делать, но он не так сделал. Это ошибка называется. Но когда человек вообще не понял, что надо что-то делать, и не знает, даже не понял, когда делать, это вообще катастрофа. Но есть еще одно, которое лучше. Катастрофа – это самое худшее последствие, когда человек не знает ни время, ни устава. Но есть некоторые, когда знают, что надо что-то делать, они время чувствуют, но не знают, что делать. И они в нужное время, нужно что-то делать, но делают что-то неправильно, мы это называем, они ошиблись. Можно и простить, просто не тут дело, не тут решение. Еще есть одно лучшее, которое бывает. Третье последствие. Когда люди делают правильное решение, но не в правильное время, не вовремя. Очень часто мы это делаем. Мы знаем, что надо что-то, эта вещь делать сейчас. Надо эта вещь делать, но мы не знаем, когда делать. Получается, делаем правильную вещь, но не в правильное время, и она тут может быть не принятой. Евангелие от Луки, когда человек делает неправильную вещь, но в правильное время. Евангелие от Луки 9 глава, 53-56 стих. Когда
Иисус шел в другой город, селение, он пришел в это село, и его не приняли оттуда. Люди знают, что он имел вид идущего в Иерусалим. И ученики его, что они сделали? Они поняли, что надо что-то сделать. Но они приняли неправильное решение. Они говорят: Господь, разберемся с ними. Ревность, хорошо, конечно. Поняли, что надо помочь, надо что-то оказать. Это время правильно. Они понимают, что надо что-то делать. Но они делали неправильное решение. Иисус не назвали сатаной на этот раз. Он просто сказал, научили, потому что это ошибка. Третий тоже не так страшно, как катастрофа. Когда человек делает правильную вещь вообще-то, но не в правильное время, мы это называем неприемлемость, несвоевременность. Евангелие от Иоанна, 2 глава, 1 по 4. К Иисусу пришла мама, и она сказала: вина не хватает, давай налей им это дело. Иисус говорит: ну слушай, мама, правильно ты говоришь, все, меня согласен, но не в твое время еще. Получается отказ, неприемлемый, несвоевременность, и это тоже как бы ошибка. Она правильно догадалась, что нужно делать вообще-то. Поняла, что делать. Хорошее сердце, это очень лучше, но не вовремя. Поэтому это просто неприемлемость чуть-чуть. Неприемлемость. И что Иисус делал? Он говорит: мама, ну ты не разугадалась. И он потом, потому что он и хорошее сердце, пошел и сделал. Это лучше, чем ошибка тоже. Правильное сердце. Просто не разугадал время. Но есть что-то, что лучше. Когда вы знаете и время, и устав. Разве это не класс? Когда человек знает время для изменения, и в чем делать это изменение, человек знает время и устав, у него получается, вот почему Екклесиаст, 9 глава, 11 стих, Екклесиаст 9, 11. Успех не всегда зависим. Давайте прочтем. И обратился я, и видел под солнцем, что ни проворным достается успешный бег, ни храбрым победа, ни мудрым хлеб, и ни у разумных богатства, и ни искусным благорасположение, но время и случай для всех их. Давайте анализируем это место Писания. Если вы знаете время и успех, и время и устав, или случай, вы всегда можете быть уверены, что вы можете быть успешным, что у вас получится в жизни. Есть некоторые боксеры или спортсмены, есть шутье. Шутье это важно. Шутье времени и шутье устава. Поэтому здесь даже Бог говорит нам, проворный, что не проворный, это тот, кто быстро бегает, который усердный. Но он говорит: я видел, что не проворным достается успешный бег. Проворный, вроде бы, он самый быстрый. Но не всегда самый быстрый выигрывает бег. Что еще надо, чтобы, кроме быстроты, кроме проворности, что еще надо? Шутье времени устав. Слушай время, оказывается. Представляете, да, вроде бы, я уже быстро, что еще, я крутой, никакой. Надо еще время знать. Как вы думаете, некоторые люди, которые стали бизнесменами и зарабатывали 5 лет, 10 лет тому назад миллионы, вы думаете, что это потому, что они умнее вас? Многие из них просто вовремя оказали правильное место. Время и случай. Не храбрым победа. Представляете? Не всегда победа достается храбрым, самим храбрым. Я разговаривал с одними ребятами, братья, они из Беларуси, и я им показал это место. Они мне рассказали свою историю. И когда они закончили, Бог просто мне сказал, они участвовали в политической жизни, и потом 2 раза проиграли. Они говорят: нам же пророчествовали, но нам же сказали, мы же верили, мы же работали. И Бог мне говорит, что у них ревность, и у них даже храбрость. Но не всегда храбрым достается победа. И не всегда проворным успешный бег. Я им сказал, что ваша проблема, вы не знали время. Ваше время просто еще не пришло. Для Бога то, что ты умеешь бежать, это хорошо, но это еще не все. Для Бога то, что ты смелый и дерзновенный, это хорошо, но это еще не все. Умейте познавать время Божие для всякого дела, для всякой вещи. Не всегда, я храбрый, я герой, я смелый, значит, да, я порвусь. Я пойду, значит, я талантливый. Ну что, куда ты пойдешь, ты потом набьешься шишки. Шишки набьешься. Потому что время всему свое время. Вот Холлифилд, он был великим чемпионом. Холлифилд это боксер. Он верующий, крещенный духом, как мы.
Но ему уже 38 лет, и еще идет драться. Зачем тебе? Ты уже завоевал все, что можно завоевать. 4 раза он завоевал пояса, пока он не позорился. Он не знал время. Он знал, что я храбрый, но 38 лет, я еще пойду, я еще... Ладно, мы поняли уже, это давно, что ты храбрый. Но время это надо еще и познать. Кроме храбрости, Богу еще нужно время, оказывается. Потом позоришь, уже никакой не герой. Время. Не мудрый хлеб. Оказывается, что не всегда мудрым достается хлеб. Знаете почему? Он умный, мудрый. Но если он не знает время, когда хлеб раздается, ему не достанет. Он пришел 2 часа позже, но все уже съели. Если бы хотя бы 5 минут позже, можно у кого-то мудрости собрать. А когда все уже сюда, куда ты денешь? Ну, желудки все уже присели, что ты уже сделаешь. Какой бы мудрый уже ты не был, все. Поэтому мудрость, без знания устава и времени, не мудрость. Поэтому написано, что мудрость знает время и устав. Нету мудрости без познания времени и необходимости в изменении. Если ты не умеешь меняться, когда нужно, и ты не требуешь изменения у твоих коллег и у твоих соработников, ты не умеешь, ты не знаешь, когда, ты никакой не мудрый вообще. И ты можешь себя назвать мудрым, ты просто себя утешаешь. Но скоро всем пойдет в лицо, что это он просто говорил. У него никакой ни йота мудрости уже не осталось. Мудрость знает время и устав. И не у разумных богатства. Богатство не всегда у самого разумного. Если они знают время и устав, они могут достигать это богатства. А умный, который спал, когда надо было идти на работу, он уже проспал все деньги, прибыли утра. Все, опоздал. Хотя он и разумный, но он не вовремя пришел. Понимаете меня, не? И не искусным благорасположением. Даже если ты искусный, если ты не вовремя показал свое дарование, тебя еще выгонят из зала. Но время и случай всем. Все определяет время и случай. Все на свете. Так что, если вы лидер где-нибудь, или вы будете лидером, одна из ваших важнейших задач в жизни – следить за изменением. Что изменение приходит и происходит в вашей организации или в людях, которые вокруг вас, постоянно. Вот почему мы пишем книги постоянно. Вот почему мы пишем кассеты и аудио-видео. Чтобы мы могли слушать и воспроизводить внутри себя изменения. Постоянно должны быть. Я должен читать новую книгу каждую неделю. Даже если не каждую неделю, хотя бы каждый месяц. Я должен что-то новое знать для себя. Даже если оно мне ничего не дает. Но я должен себе припитать постоянно. Я не могу. Стоять мудрость, время и устав. Вы должны всегда предоставлять требования об изменении своим коллективам. Если это будет у вас, вы успешный лидер. Люди вообще-то не всегда против прогресса. Большинство людей за прогресс, за движение вперед. Но проблема в том, что они становятся противником прогресса, когда этот прогресс требует изменения от них. О, давайте будем делать группу 12. Да, давайте. О, хорошо, как красиво. Пока вы меня не трогаете. А если вы скажете, уйди в свою домашнюю группу и начни собирать, мы все аплодировали, мы все хотели это. Что Бог сказал, слава Богу, класс. Но что вы делаете? Только 10% набрали свою группу. Но мы это должны знать. И мы должны работать над ними. Чтобы они не продолжали делать все по-прежнему. Чтобы они поняли, что если они не изменят себя, у нас все ничего не получится. Что они тормозят всю группу, всю организацию. Из-за своих непослушания, из-за своей некомпетентности, из-за своего неразумения устава, из-за своих неразумения времени, они могут убить и уничтожить свою организацию, всю церковь могут тормозить. Но вы должны это донести до них корректно каким-то образом, чтобы не расстроились. Так что знайте всегда это заранее, что люди всегда противятся изменению. Это норма, это природа людей. Люди любят комфорт. Но донести до них, что нужно для движения вперед. Но самое главное требование, самое главное условие к изменению, чтобы изменение пришло в коллектив, чтобы изменение шло в общество, самое главное условие, это чтобы сам лидер сначала изменился. Если вы сможете менять лидера,
домашний групп, церкви. Если лидер сам способен к изменению, всегда это коллектив, это группа, это людей, это церковь всегда будет иметь движение вперед. Рост всегда будет там, где лидер способен к изменению. Так что если вы требуете изменения у ваших подчиненных, и вы сами не способны быть гибкими, вы обманываете себя, они не изменятся. Измени лидера, начни заставлять лидер меняться, и сразу вся церковь начнет меняться и двигаться вперед. Лидеры домашней группы, если вы начнете изменяться, если вы начнете слушать кассеты, начнете читать по одной книге в месяц, если вы начнете что-то делать конкретное, предпринимать шаги, если вы начнете читать Библию, молиться по 2 часа в день, вам не надо даже кричать уже на свои подопечные. Они это начнут делать даже мимо вас.